точкой точка технологии, источником э, производства обеззараживающего реагента есть э, обычная соль класса экстра. В сутки данная установка потребляет около 400-450 кг соли. Ну, э, предлагаю Виталию Владимировичу тестово <laughs> засыпать первую партию полностью засыпать Да? Теперь основное ключевое звено э, технологической цепи у нас электролизеры, <клыш> которые производят сам дезинфицирующий раствор. Значит, это сама электролиза, это большая аппарат. Сюда мы это кран уже подключен к напорной части трубопровода. Поэтому такую же воду получают уже неделю жители Аполлоне в зоне работы станции. Все нормально. нормально. Я, я начну первый знаете, абсолютно не чувствую никакого привкуса. Как обычно, каждый из нас, когда пьет воду, чувствует привкус коры, особенно если чай, сделать неприятные ощущения. Здесь, ну, я думаю, вода из магазина. Гарантию дают на эту установку 20 лет. Если этому верить, то это... Как я обещал, мы начинаем систему внедрения европейской технологии очистки воды в городе Киеве, отказа от старых допотопных методов очистки воды хлором. Сегодня данная станция обеспечивает 20% жителей Абалони. Мы начали именно с этой станции в связи с тем, что большое количество жалоб на качество воды. Это лишь, только лишь первый шаг. Следующими этапами это также Абалонский район, полное обеспечение всех жителей района, Деснянский район, Голосеевский район. Эта программа рассчитывается на два года. И еще раз хочу подчеркнуть, что... Внедрение данной программы стоит для бюджета города Киева 0 гривен 0 копеек. Ни в коем случае данные технологии не будут влиять на повышение цены на воду. Все процессы, которые происходят на этой станции, автоматизированы. И самое главное, киевляне получают чистую питьевую воду из-под крана.